Производим монтаж дверки хлебной камеры. Дверку прикручиваем болтами и промазываем по кругу герметиком. Герметик Везувий, высокотемпературный, потому что дверка хлебной камеры, в хлебной камере будет собираться дым. Если ее не герметизировать, то весь дым, щели, которые будут, он через хлебную камеру будет проходить. И обязательно промазываем герметиком и закручиваем. Так это выглядит. Болты просверленные. Уголок из нержавейки. Вырезаются вот такие вот розочки. И обязательно герметик. Потом еще вот здесь вот герметик тоже промажем с этой стороны. Когда закрутим, и будет устанавливаться вот сюда вот хлебная камера. Выложили под хлебной камеры. Вот эта часть, это будет под хлебной камерой. Здесь стоит два вот таких вот подвижных. Они полностью подвижные, не на растворе, катализатора. Вот они. И такие щели в топочное отделение. Вот, собственно, продолжаем дальше работать.